Добрый день, дорогие друзья! Вы на канале Приют Ангела, с вами Народный Батюшка, мира и добра вам от Пресвятой Троицы. Идут дни памяти святаго, я считаю, схиархимандрита Ионикия из Чихачева, и я вижу, как вы, а многие, видимо, из его паствы перешли на канал, потому что резко увеличилось количество подписчиков, и те, кто посмотрел ролики о батюшке, видимо, теперь пришли на канал, и не только видимо, но и для меня ощутимо, потому что некоторые из вас предложили мне возглавить общину чихачевскую, служить, и, в общем, некоторые унывают, что там нет никого, некому служить и все остальное. Давайте все это сейчас обсудим, потому что у меня есть на это свое мнение и есть ответы на некоторые вопросы, которые вы задаете. Первый вопрос: почему вы не отмечаете дни, особые дни поминовения усопшего схиархимандрита? И это, я вам скажу, дни 3, 9, 40, ну, на 3-й день хороним мы усопшего, и год. Вот такие у нас есть даты, которые взяты из Ветхого Завета. Это установлено для иудеев, для них особая дата, особенно год, хотя и эти дни, и 9, и 40 для них тоже значит, причем значит достаточно серьезно. А через год у них вообще есть возможность либо вернуться на землю в другом человеке, душе иудея, душе еврея, либо остаться в нижней части мироздания, либо вообще попасть в сад Эдемский, где будет дальше готовиться эта душа для перехода в грядущее будущее, в будущее грядущее, как у них называется. Но мы с вами помним, что до пришествия Христа, например, иудеи только несколько человек считали, что они вознеслись в Эдем, на небо. Это пророки, пророк Илья, ну, совсем мало людей. У нас ведь совсем не так. У нас ведь, если мы считаем человека святым, праведником, то у нас из смерти он переходит в живот. Это сказано в Евангелии, есть апостол, который объясняет, как это переход. Ну и можете посмотреть у любого святаго отца, который это объясняет, почему это так. И потому что Христос пришел и изменил систему мировоззрения и систему существования человека в этом мире. Мы совсем не как евреи смотрим на этот мир, и у них, можно так сказать, абсолютно исключено отношение с Богом. Они только верят, что после смерти можно попасть в грядущие времена, где эти отношения будут. И если он здесь и являлся, то так, что никто из них Бога не видел. Помните, сам Христос им говорит, что никто вы Бога не видели. Хотя к этому времени уже были некоторые, уверяющие, что они как-то имеют отношение с Богом и судящие от имени Бога. Что на самом деле в том же Никодиме, одним из начальников иудейских, мы видим, как действительно незнание того, что Христос приносит, и Никодим приходит с этими вопросами, а что же такое, как это так, и все остальное. И мы помним, что даже Христос его упрекает, что как же так, вы учите людей, а сами не знаете. Вот, к большому сожалению, у нас тоже встречаются такие люди, которые берутся учить людей или упрекать людей, и в том числе и меня, задавая некие вот такие вопросы, которые им кажутся обличающие вопросы, а понимание того или желание понять, а почему это он так себя ведет,
у них нет или не хотят этого понимать. И я еще раз повторяю, я считаю, что старец был святым, а если был святым, то для меня он идет тем путем, который обозначен в Евангелии, то есть из смерти в живот. И поэтому для меня нет необходимости поминать его в 9-й, в 40-й там, или в год в какой-то, вот молиться о его грехах, отпевании, которое совершается над усопшим, над того, кого погребаем. Он тоже же все говорит о том, что прости, Господи, ему грехи всякие, согрешения и так далее и тому подобное. Если мы так на отпевании подходим к этому человеку, то почему мы его в его жизни считали святым? В какой момент он вдруг взял и набрал все эти грехи, которые мы пытаемся всем миром отмолить, и в эти памятные дни специально приехать еще раз помолиться о батюшке? Я считаю, он теперь за нас молится. Мы должны просить его о нас помолиться, о наших грехах, научить нас, как грехи наши исправить и каким образом оказаться у Господа. Вот ведь в чем суть святаго. Если он здесь, в этой жизни, учил и делал все, чтобы исправить наши грехи, то и в той жизни он это же продолжает. Но только продолжает уже в мысленной форме, то есть в духовной форме. Он теперь духовное существо, мысленное существо, и обращение к нему, оно, естественно, помогает нам обратиться и к Господу, потому что они становятся посредниками между нами и Господом, потому что они нас знают. Вот он, если знает все мои грехи, и обращаясь к нему, что, батюшка, вот помолись о мне, он знает и болеет сердцем, я бы так сказал, наш святой, когда кто-то к нему обращается, потому что мы не успели сделать своего очищения, сами как были с этими грехами, так и остаемся. А это ведь именно так. Если вы посмотрите на себя, и некоторые вспоминают, мы ездили к нему 30 лет, кто-то вспоминает 10 лет, кто-то вспоминает 5 лет. Вы сильно изменились в своем поведении? Вы все грехи исправили, которые за эти 5 лет к нему привозили. Я скажу так, что было бы очень странно, если бы действительно это произошло. Потому что быть святым, то есть исправить все свои грехи, конечно, не дано никому. И он не признавал, что он все свои грехи исправил. Там есть беседа, где мы с ним разговариваем, или я лично с ним общался, и когда пытаешься сказать, ну, батюшка, ты безгрешный, ну то что, как это безгрешный и все остальное. И мы с вами помним, что у каждого грешка остается корешочек внутри нас, который мы называем память. То есть в памяти, пока забвение о грехе не произошло, он у нас остается как корешок, который может в любой момент прорасти, да? В любой момент взломать наш асфальт нашей праведности и вылезти и расцвести таким цветом, который затмит все наши. И это часто бывает, ну, такие как гнев, злоба, раздражение, вражда. Вот, казалось бы, человек, ну уж прямо хороший, вдруг увидел старого врага, я так скажу, и все, в нем опять все вспыхнуло. И так начинает раздражаться, что думаешь, как же ты все... Мне это я прям конкретных людей вспоминаю, что вот мне говорят, вот этот такой, он такой, стал хороший священник, все остальное, и так думаешь, о, слава Богу, стал хороший священник, и вдруг ты с ним сталкиваешься через несколько лет, а он помнит какую-то обиду на тебя, и ты видишь эту неприязнь, и чуть-чуть только тронь, ой, все полезно наружу. Почему? Потому что внутри сидел этот корешочек, как женщина, которая
на грядках знают, не выдерни с корешком, вот сорви эту травку просто, ее общипай или скоси, она опять прорастет. Вот у меня мальчик сидит вот с лопаточкой, выковыривает эти корешки, чтобы прорастало мало. Вот это наша с вами проблема. Вот это наша память. У святых, я считаю, она очень сильно заглушена праведностью, вот это их, можно так сказать, оставшаяся греховность. И она ведь остается до того, как придет смерть. Раньше считалось, что не отпевание, а главное причащение человека перед смертью. Вот последнее покаяние, прям так, чтобы вот он на последнем вздохе успел принять святые дары. Больше того, был штраф на Руси. Еще при святом царе Николае II он существовал и был, по-моему, 5 рублей. Очень большая сумма. Ну, если там корова 3 рубля стоила или... ладно, вот корова 3 рубля стоила, а штраф за то, что не причастили умирающего, был 5 рублей. Поэтому стремились те, кто считал себя верующим или кто вообще входил, кто хотел в ней дальше продолжаться, действительно все это сделать и батюшку пригласить заранее, и батюшку пригласить для того, чтобы все сделал. Я когда тоже служил, были такие тщательные семьи и тоже старались это сделать, и мне очень нравилось, когда вся семья об этом болеет. Вся семья. Даже были случаи, интересно, у меня был случай, когда пригласили меня к человеку, который вообще вот уже, как они сказали, он 2 недели уже ни на что не реагирует. Мертвый лежит, можно так сказать. Будете ли вы его причащать, мне говорят. Я говорю, ну а что не причастить, почему бы нет? А как он в рот ничего не берет, мы ему просто водичку вливаем и все. Я говорю, ну давайте мы так и сделаем, мы вольем причастие прямо сразу с водичкой, и уж что будет, то и будет. Вот, ротик прикроем. И что интересно, я все прочитал молитвы, я прочитал вот то, что нужно к причастию умирающему. И подношу причастие, а он не может уже человек, действительно, как труп лежит, но только еще чуть-чуть теплый. Ему открыли рот, я ему влил, значит, причастие, рот ему закрыли, подержали, потому что якобы он даже не глотает, а у него прямо протекает все куда-то, значит, они говорят, водичка куда-то утекает. И вдруг у него рука вот лежала на нем, и вдруг он руку поднимает, кладет на мою и пожал мне руку. Вот у запястья. Это такой вот у меня сейчас прямо тоже такие мурашки побежали по телу. И для всех было такое удивление. Оказывается, он все это время лежал, понимал, слышал и знал, что с ним происходит. И я тут, у меня слезы потекли, я стал собираться, а не батюшка, останьтесь. Я говорю, нет, все, я пошел. Вот. И я только сошел с крыльца, несколько шагов прошел, вдруг на крыльцо выскакивает сын и говорит, отец Михаил. Я говорю, остановился, он говорит, и я понял, зачем он меня кричит. А он говорит, отец Михаил, все. Вот все увидели, что вот этот выдох последний, видимо, и какое счастье, конечно, у меня было вот перед этим. Поэтому, смотрите, я считаю, что не отпевание главное, когда хоронят покойного, а главное, как он закончил эту жизнь. Успел причаститься, не успел, причащался он, каким он причащался. Вот и в данном случае, когда я говорю, что для меня батюшка Иоанн Аникий святой, я не просто говорю это из своего соображения, я это говорю из тех знаний, из тех пониманий, которые относятся именно к ним. Немного я знал старцев, так, отец Наум,
отец Аникий, вот, отец Кирилл, я встречался с ним, точно для меня старцем был владыка Петерим Нечаев, для меня был старцем отец Василий Родзянко, с которым я встречался. Ну, то есть, вот такое небольшое количество тех, кого я точно бы назвал старцем. И есть ведь конкретные понимания, что такое старец. Это я перехожу к следующему вопросу, а почему вы его называете старцем? Ну, его все называли старцем. В последнее время те, кто к нему приезжали, все его называли старцем. При этом это же был период, когда перешло от названия, можно так сказать, отец Иоанн, он же Иоанн был, к пониманию батюшка, стали батюшка его называть, а потом стали откровенно называть старцем, старец Иоанн Аникий, и к нему ехали как к старцу. Больше того, еще раз повторяю, я видел, как отец Наум посылал к нему людей, я даже привозил одну пару, он сказал, вези их к старцу, и отец Наум его называл старцем, и для меня это было понятно. Что такое старец? Ну, у нас ведь нет канонического. Вы спрашиваете, ну и спрашивают так, чтобы опять уязвить, зачем вы его называете? Кто он такой? Почему вы его называете старцем? У нас нет ведь канонического звания старец, хотя в принципе это священник, иерей. Это на самом деле вот геронта старший, это в греческой церкви геронта, ну, тоже практически старец. По существу любой священник уже как бы старец, как старший. Но у нас образовалось, в XIX веке образовалось вот такое конкретное понятие, что такое старец, и можно так сказать, родоначинатели этого старчества. У нас старцы Авросий Оптинский, Пахомий, Варсонофий, вот такие старцы. Ну и там много старцев оптинских у нас. И если вы пытаетесь разобраться, что такое старец, то я могу вам свое мнение сказать. На мой взгляд, это тот, кто ради обучения своих чад или воспитания, даже не обучения, а воспитания своих чад, забывает свои нужды, оставляет свои нужды. И старцы, которых я знал, они были такие. Вы скажете, ну как, свои нужды забывает любой монах, например, когда он переходит в монастырь, все вроде оставил и в монастырь ушел. Я вам скажу так, в монастыре, по-моему, чаще всего живет собрание тех, у кого своя нужда, но уже он ее осуществляет через среду братьев и через монастырь. Редко я встречал того, кто, ну ладно, они иногда оставляют свои нужды ради монастыря, и вот они делают все ради монастыря, они работают, там молятся и все остальное, такое самоотвержение. Но это же не ради своих чад, да? У таких монахов чаще всего и чад-то нет. А вот такие священники, а все, о которых я говорю, они были в священном чине, и они должны были выполнять свою священную деятельность, то есть служить Богу у престола. Но кроме служения Богу у престола к ним переходила еще задача воспитывать своих чад, то есть они ее не исключали, хотя очень многие священники исключают такую задачу. Я отслужил, пошел, и Бог с ними, как хотят, так они и живут, то есть не берут на себя такое. Значит, а эти берут воспитание и следят за этим воспитанием долгие годы, иногда, как я понимаю, огорчаясь. То есть вот я 31 год с батюшкой был Наумом знаком, или был его чадом, как я считаю. Ну, знаком, потому что какое-то время я не был его чадом. Я ездил, грубо говоря,
насильно заставлял меня принимать. То есть я понимал, что я еду с какой-то ерундой, я никакое не духовное лицо, потому что когда стал священником, он понял, что он меня направил, и поэтому меня нужно дальше теперь как священник воспитывать. И Бог им дает на это силы. Как вот я слышу сейчас, что отец Наум воспитал 700 священников, настоятелей, там, монахинь и так далее, которые все в лоне церкви и работают на благо церкви этой. Одних епископов, не один десяток, по-моему, он воспитал. Как это так? А батюшка Ионикий другим занимался воспитанием. Он, конечно, хотя он много подстриг в монахи, у него есть такие, есть те, кто стали священниками после этого подстрижения и действительно хорошими монахами и монахинями, но он другую участь выбрал. Он выбрал воспитывать, я уж извиняюсь, безумных людей, то есть тех, кого лукавый захватил. Он отчитками занимался, он изгонял из этих людей бесов, а бес – это всегда вошедший бес отнимает ум у человека. Человек становится в той или иной степени безумным. Вот, или бесом умным становится. И вот эта участь или такое поприще – это одно из самых труднейших поприщ у нас в церкви. Ну, считает, что вообще это практически невозможно. Есть на отчитку молитва того же Петра Могила, который ой, как мало берется читать над своими чадами, над своими прихожанами. У вас вот вы ходите в церковь, читал хоть раз вам священник молитву Петра Могилы? Ну, боятся просто браться, потому что бесы за это бьют того, кто этим начинает заниматься. И сколько били они и отца Ионикия, это мама не горюй. То есть все годы, когда он жил, с одной стороны, у него шло благо, какие-то шли ему средства на то, чтобы дорогу сделать, храм построить, людей этот накормить и все остальное. То есть все это создать. С другой стороны, столько нареканий. Постоянные вот эти находились те, кто праведники такие, которые знают точно, что такое церковь и что такое старец, и с этими претензиями, ну, помните, даже по телевидению такие находились, выступали, та же Саша Бублик. У меня лично была, а потом нас всех грязью облила, и его, и меня, и всех остальных. Вот что это такое? Это безумие. Кто их вылечит от этого безумия? Кто возьмется из них сделать людей добрых, людей, тех, которые добро делают? Редко кто возьмется. И поэтому в какой-то момент прямо видно было, что он своей нужды больше не имеет. То есть вот я помню, что у него была нужда, хотелось ему дом побольше, чтобы принимать, вот было поудобней. А то он сколько, полтора, наверное, лет сидел в приделке своего дома. Да какой предел? Это у нас называется в террасе своего дома. Там холодина всегда, а он в любые морозы сидел, там принимал сотнями. И его желание иметь дом, в котором он принимает, на мой взгляд, было еще его потребность. То есть вот он еще на себя какая-то вот такая потребность. Но вот я увидел его радость, когда он в этом новом доме оказался, и у него появилась возможность принимать более, скажем, комфортно. Так, у него уже и появилась отреченность старческая, что ему-то больше ничего и не нужно. И те, кто обвиняет его, что там он, хозяйство и все остальное. Да слушайте, ну это хозяйство средней руки фермера. При этом, если фермер такое хозяйство делает, себе деньги зарабатывает, у нас еще на руках его носят, какой фермер, какой молодец.
А у него огромное количество жило постоянно, тех, кто приехал к нему. Вокруг него расселились и участвовали в этом сельском хозяйстве, это еще и их делание. То есть у них там дома, они живут и работают в теплицах, но чего бы нет. Коллективная работа, но это ж обычная работа коммуны или коммуна общины, которая и должна быть у любой общины. У любой, у нас все церкви должны быть с такими общинами, где так работают, где никто не берется такое организовывать. Если брались, вот тот же митрополит Тихон Шевкунов, я его тоже знаю еще из священников, вот когда он брался за такое, ну тоже же потерпел много проблем. Слава Богу, вот он вышел в Крыму, такие теперь организует дела общинные, где община теперь занимается паломничеством, построили возможности принимать и так далее. Много там у него трудится. У нас в другую деятельность Ивановская епархия устроила одно время, целый завод купила. И на заводе монахи работали, точили детали, что-то продавали, доходы какие-то имели. Что их обвинять в том, что их епископ, митрополит послал работать на этом заводе? Да нет, они подчиненные. Вот. А у батюшки не было подчиненных. Вот там самовольное, грубо говоря, подчинение. Никто тебе ничему не обязан. Хочешь работай, хочешь живи, хочешь не живи. Все это так. И поэтому, когда он то, что ему могло быть, я не знаю для чего, вот все говорят, вот они средства, а для чего? Упрекали его в том, что у него квартира где-то. Ну и что квартира? У некоторых епископов не только квартира, по несколько дворцов имеется, как помните, Кураев рассказывал, и что. Вот. Ну, в общем, в какой-то момент он точно стал старцем, и точно вот эта отверженность от себя ради блага тех, кто к нему ездит, она у него появилась. И поэтому я уже тогда начал его легко считать старцем. Для меня было легко, что с отцом Наумом, как со старцем разговаривать. То есть что значит легко со старцем разговаривать? Я разговариваю свои проблемы, выкладывая, и я знаю, что он эти проблемы будет для меня решать, а не из своей выгоды, не для своей выгоды. Ага, вот этот вот проблему имеет, давайте я его куда-нибудь пристрою, и он мне будет ее отрабатывать. Ну, вот так ведь в предпринимательстве-то именно так. Придите вы к какому-нибудь богатому человеку, скажите, что у меня проблема. Вот через Стерлигова мне рассказывали, сколько народу проходит. Он живет вроде такой крестьянской жизнью, дом у него там все. Правда, жена ушла, дети ушли в большом количестве и все такое. Вот. А мне рассказывал тот, кто жил у него несколько лет. Что это за поток такой огромный людей идет. Он, говорит, просто высасывает из всех, кто к нему пришел, вроде за помощью, все, что может, и человек уже понимает, что ты, работая на него, ничего для себя не имеешь и не получишь, не накопишь ничего, и сбегают. Сбегают, как пришли ни с чем, так и сбегают ни с чем, как и жена у него таким образом оказалась ни с чем. Вот, а у старца по-другому. Старца ты приходишь ни с чем, уходишь с чем-то, да еще сам начинаешь развиваться, и у тебя появляются какие-то... Вот из этих потом доходов к нему люди приносили деньги на дорогу, на храм, на площадки, на выкопать колодец и так далее и тому подобное. Вот, все. Можете считать, что вот это и есть моя память о нем, и все эти, значит, то, что полагается, я делаю для того, чтобы у нас прославить Христос. Помните, несколько раз Христос говорит: прославит меня Отец, прославит, другие меня прославят. Что значит прославить? Ну, скажут хорошо, вот хорошо объяснят, почему он хороший. Те, кто у этого старца бывал. Вот я объясняю, почему для меня он старец. И еще один вопрос. Ну, несколько человек
написали просьбу, чтобы я возглавил эту общину. Прямо и большие есть объяснения, и какие-то такие тревожные. Кто-то написал, 10 раз повторил: никто не служит, все гибнет, никто не служит, все гибнет. Дорогие мои, вот я не знаю, как на это ответить. То есть какое-то время был у нас с батюшкой разговор, что он мне говорит: ты давай ко мне приезжай, мне надо будет кому-то это все оставить. Это, знаете, это давний разговор. И я приезжал к нему, служил. Он мне во время богослужения внутри алтаря какие-то тонкости такие рассказывал. Я прямо ощущал, что он хочет, чтобы я всему этому обучился. Ну, он меня учил отчиткам, я был на отчитках этих. Я сам получил благословение от отца Наума и батюшки Ионаники отчитки эти читать. Но я читал эти отчитки и все остальное. Но, понимаете, вот все-таки я чувствую, что у меня другая стезя. То есть вот проповедь для меня, вот такая общественная проповедь, через это большая стезя, чем взять общину и сделать из нее лечебницу, как сделал батюшка. Тем более не повторить его. То есть я точно знаю, что никто сейчас не сможет повторить то, что он сделал, и любой, кто туда придет, он не будет таким же авторитетом, как был батюшка. Не будет. И я понимаю, и вам-то кажется, что все только хорошо, а ведь знаете, сколько мне написало обратного, что кто ты такой, что ты такой, да он про тебя такое говорил, да то такое говорил. Вы знаете, бесы ведь они не дремлют, они все сделают. Поэтому и не срослось то, что я когда-то не взял эту общину, а мог к ней, как говорится, приникнуть. И мне кажется, уже и не по силам мне, и не по рангу. Не по рангу. То есть он действительно был старец, и на место его встать и назваться старцем, на мой взгляд, для меня не по рангу. То есть я не совсем достоин. Поэтому, к большому сожалению моему, участь общины тяжелая. Давайте будем надеяться, что все-таки что-то изменится, и все-таки там будет все хорошо. И те, кто сейчас стали сиромахи, как я называю, то есть сиротами, великими сиротами после батюшки, найдут свое место и будут где-то служить. Ну, а все-таки тем, кто принимает меня, я могу сказать: ну, приходите на канал, живите здесь на канале. Время от времени через комментарии, через какие-то соцсети мы можем с вами общаться. К большому сожалению, я отказываю тем, кто хочет приехать. Уже много человек написал: батюшка, мы хотим приехать, нам надо приехать, мы раньше к батюшке ездили, к вам теперь хотим приехать. Дорогие, мне негде вообще принимать. То есть вот я живу в домике, где должен быть определенный дух не только для меня, но и для матушки, для всех остальных, кто ко мне приходит. Я не могу здесь такого приема вести. В общем, лучше не приезжать. Вот так я скажу. Вот те, кто требует от меня совета прямо очень больному человеку, я совет даю первый, самый один. Переведите очень больного человека, рак там 4 степени, 3 степени или еще что-то, переведите всю его жизнь на святую воду. Пусть он пьет, пусть кушает блюда, которые приготовлены на святой воде. Вот если вы вот это все сделали, и у вас не изменяется ничего, давайте тогда можно подумать о том, что надо поговорить и надо встретиться. Поскольку я видел, как вот это метод, 40 дней вы вот так человека будете поить, кормить и так далее, и увидите, что происходит. Вот я считаю, что это главное, что я вам могу сейчас сказать, и чем, главное, могу помочь. А так, слушайте проповеди. Я в проповедях пытаюсь то, что Господь мне дает, вам дать. И вот эта благодать, надеюсь, что она
так же действует, как и у святых отцов. Через слово они лечат. Но я этот секрет и знаю. Через слово и пытаюсь вам помочь. Так что здоровья вам всем, радости. Отче Ионикий, моли Бога о нас. Аминь.